Здравствуйте! В минувшее воскресенье в Каннах завершился кинофестиваль крупнейшее мировое событие в кинематографе. А Украину на этом мероприятии представлял режиссер Сергей Лазница с фильмом В Тумане по военной повести Василя Быкова. Это очень хороший фильм, по мнению экспертов. А сегодня мы поговорим с Олегом Коханом, кинопродюсером, владельцем кинокомпании Soto Cinema Group, и этот человек впервые представил того же режиссера в Каннах два года назад. Олег, здравствуйте. Добрый день. Давайте поговорим об успехах, перспективах и проблемах украинского кинематографа. Ну, опираясь на вот такой повод интересный. Скажите, пожалуйста, каковы они перспективы украинского кинематографа и на международной арене, и как инструмента создания, может быть, нации, культуры и так далее. Ну, для того, чтобы говорить о перспективах, нужно посмотреть вчерашний день реалии сегодняшние и, в принципе, в тех сегодняшних существующих реалиях посмотреть, как руководство страны, руководство индустрии планирует и видит стратегию развития индустрии в первую очередь. Потому что если говорить об искусстве как таковом, который мы представляем на канском кинофестивале, на Берлинском, на Венецианском, это верхушка айсберга, верхушка всей э, работающей индустрии. Для того, чтобы искусство развивалось, должна работать индустрия. Mm -hmm. Должны работать кинотеатры, студии, продакшн компании, постпродакшн компании, образовательная программа, должны быть мощно финансироваться это все. Поэтому сейчас Украина после 20 лет затищена на самом деле упущенных годов, то есть были какие-то исключительные там, ситуативные да, производства фильма, то есть массово как таковую э, индустрия легла, то есть нету разрушенная система кинопроката, э, практически не работают на кинопроизводство киностудии. И вот за последние 2-3 года Государство обратило внимание на кинематограф, принял закон о кинематографии, освобождающий кинопроизводителей от налога на прибыль и НДС, увеличен бюджет на кино. То есть я вижу в этом какие-то первые шаги, и надеюсь, что те задачи, которые переставили, поставили перед собой государство и руководители, если будут достигнуты, сделаны, и уже буквально в ближайшее время мы сможем... Ну, — Смотрите, ну, мы, конечно, да. знаем эту тривиальную фразу Владимира Ильича Ленина, вырванную еще из контекста, что для нас важнейшим является кино. Да. Вот, оно действительно сейчас и сейчас остается очень важным, да, может, mm -hmm. не важнейшим там, в на разных, так сказать, ракурсах, да, но скажите вот коротко, да, что такое сейчас кинематограф? Это бизнес, это там продвижение национальной идеи, это дело государства или дело личности, mm -hmm. или а, в чем здесь могут быть взаимоотношения? Mm -hmm. но если вспоминать цитату Владимира Ильича Ленина, он говорил о том, что важнейшим из искусств, да, то есть... В принципе, почему? Потому что кинематограф включает в себя и сублимирует несколько искусств. Да? Это и живопись, и театр, и кинематограф, и телевидение. Ну, все, то есть и, э, синергирует. И в первую очередь это, безусловно, большой и бюджетообразующий бизнес. То есть все страны мира об этом как бы, узнали, поняли. И во всех государствах это поддерживается, всячески датируется, а Почему? Потому что это бюджетообразующего. В качестве примера для того, чтобы объяснить, могу привести пример на создание, например, одного фильма. Да, в первую очередь это финансирование и рабочие места. Над, над одним самым небольшим фильмом это минимум 100-200 человек. Да, творческая группа, административная, это только при создании. Потом идет дальнейшее. И фильм э, инициирует э, работу других индустрий. То есть в самом кинопроизводстве работают 40 профессий. Мультиплицирующий, так сказать. Совершенно фотосы. верно. И он включает механизмы, там. то есть это если декорация, это строительная, да, пленка, э, перевозки, то есть он запускает целый механизм бюджета, образующий. Поэтому не случайно во всех странах, я все время привожу пример Франции, которая датирует и финансирует, запускает этот механизм, во Франции фонд CNC, который финансирует кино, бюджет которого составляет 770 миллионов евро. Это дотационные mm -hmm. деньги, которые выделяются по определенным грантовым системам по определенной процедуре, которые запускают механизм. Это рабочие места, это экономика, которая возвращается. И модель этой экономики совершенно очевидно понятна всем странам. Uh, давайте вот к обратимся к вашему личному опыту. Yeah. Вы работали и продолжаете работать с такими крупными режиссерами, как Кира Муратова, uh, Балаян, yeah. uh, Атарио Иосилиани и многие другие звезды. У вас много успехов. Скажите, как? Uh, как продюсер, как бизнесмен от uh, кинематографа, насколько это выгодное дело для вас? Ну, если, скажем так, мы продолжаем работать, то есть все были скептики, которые, когда мы делали первую картину с Муратой, а два одном думали, что на этом как бы уже 12 фильмов, слава богу. Вот в работе еще новые фильмы, которые производятся, делаются. Это выгодный бизнес, но для того, чтобы понимать, нужно четко а, давать себе отчет в том, как эта система работает. Да? То есть основная проблема нашего пространства, помимо всех объективных существующих проблем в кинематографе, это у отрасли, у государства не совсем верное представление модели экономики, как должно функционировать и работать кино. Это связано по нескольким, ну, по некоторым причинам. В первую очередь была нарушена вот эта преемственность традиции, да, которая была советская, да, когда а, не было такой профессии, как продюсер, а вся экономика кино принадлежала государству. Она и производила, и прокатывала, и заказывала, то есть вертикально интегрированная компания была идеологически, безусловно. То есть она творцов только нанимала. Потом произошел распад Советского Союза, смена векторов экономики, свободная экономика, а кинематограф не перестроился. Да? Ни не законодательно, ни не рыночно, поэтому в Украине, к сожалению, он рухнул, и он только делает какие-то там свои первые шаги после руин, в которых он оказался. Поэтому вот здесь нужно понимать, что существуют три модели. Это американская, крупная, это капиталистическая система по советской системе до сих пор работает Китай-Индия, когда основной ресурс и идеология находится в, в Китае и в Индии, да, у государства. И европейская, когда некоторое количество uh -huh. государств финансируют и производят кино. Мы в качестве примера можем посмотреть там фильмы Ларса фон Триера. 12 государств, И uh -huh. Мирку строится, 8, 10, 12 стран, которые принимают участие в коу-продакшене. Тем самым как бы, э, ну, давая возможность работать своим техническому персоналу, творческим, да, то есть финансируя ту или иную статью бюджета. Поэтому это нормальная европейская модель, которой Украине, в принципе, нужно двигаться, и она делает туда свои шаги. Но еще то раз, что? теперь еще раз, об идеологической функции кинематографа. Она же действительно сильная. Да. Вот Голливуд при всем том, что он сугубо на частные деньги существовал, ну, в основном, если да. считать там, военные времена, какие-то заказы и прочее, все-таки стал некой кузницей национального идеи, америка... национальной идеи, американского образа жизни. И да. там, в общем-то, какая-то то ли самоцензура, то ли, что, ну, как-то выработалось это то, вот патриотическое начало, значит, и, и многое другое. И, как мы знаем, многие государства вообще обращают на это внимание. Государство как власти, правительство. Что вы думаете, как украинская власть должна относиться к кинематографу как к вот некому э, инструменту создания некой национальной идеи, идентичности и так далее? Ну, у нас совершенно недавно был пример советского прошлого, когда вся идеология была построена, не случайно мы вспоминали Владимира Ильича, Ленина, потому что вся идеология и многие мифы и представления о жизни, о многих исторических событиях, собственно говоря, были построены через э, культуру кино. Да, то есть мы имеем представление о военной, о Второй мировой войне, да, через кинематограф, то есть сложился образ победителей. Вот и думаю, что здесь не нужно придумывать велосипед, просто уже давным-давно все придумано, сделано и через кинематограф транслировать свои идеологические интересы, и приоритеты и понятия, которые существуют в государстве, как через госзаказ или э, каким-то более тонкими инструментами. Ну, я думаю, что если обратиться к идеальным, ну не идеальным, а самым совершенным, а, там, французской модели, то есть mm -hmm. существуют два инструмента. Существует Министерство культуры, которое выполняет вот эту вот государственную идеологическую составляющую, которая заказывает, да, то есть есть какие-то юбилеи, даты, какие-то государственные идеи, и есть, собственно говоря, рынок, который сам по, сам по себе, по конъюнктуре обращается время от времени, обращается к историческим ценностям, к историческим темам. Поэтому рынок сам по себе как бы реагирует, ну и, безусловно, госзаказ, он должен существовать, потому что э, государство должно иметь определенные инструменты, а это финансирование, рычаги законодательные, которые позволяют заказывать ну, а кино. Вы, так сказать, снимаете или там, создаете вместе с значит, творческими, так сказать, работниками такое кино, в основном авторское, да? ну, будем говорить, интеллектуальное, эстетическое кино, да. и не слишком, наверное, кассовое, да? А, как вообще насчет кассовости-то? А, Приносит а, прямой ну, я доход? Здесь примен... эти... это тоже вот, советский стереотип и представление о том, что артхаусное или авторское кино не продается. не может. Больше вам скажу, что на Западе единственный сегмент, в котором мы можем конкурировать, и он исторически обусловлен, я сейчас объясню почему, это как раз авторское кино. Потому что на европейском и на мировом рынке мы вряд ли поконкурируем блокбастерами или какими-то сверхзрелищным, э, спе насыщенным спецэффектами. Потому что там традиция столетняя, уже в Голливуде, в Европе десятилетия, ну, там, ну, десятилетиями связана. И выходить в этот сегмент и конкурировать, это практически невозможно, нереально. Почему можно конкурировать в авторском кино? Потому что авторское кино Европе и миру, как советское, как русское, как украинское, представлено как раз в качественном сегменте авторского кинематографа, когда был железный занавес представления о какой кинематограф в Советском Союзе ну, не было, и когда приоткрыли, то руководство страны Советского Союза, ну, подумали, что, как представить, Гайдая, комедии, или же, и они решили представить миру и открыли границы для авторского кинематографа это Сакуров, Тарковский, Кира Муратова и в представлении мирового зрителя это вот собственно говоря то авторское кино, которое пользуется популярностью, на которое идут, которое смотрят, которое покупают и в принципе представляют авторскому зрителю. Вот в качестве примера я хочу привести фильм «Счастье мое», который мы продали на 32 территории. Прокат был в Америке, во Франции, в Германии, во всех крупных европейских и мировых странах. Почему? Потому что ну, как бы существует ну, своя традиция, желание смотреть. Mm -hmm. ну, и существует своя аудитория, которая интересуется и любит такой кинематограф. А вот я сейчас вспомнил одну фразу польского писателя Станислав Ежелец: он говорил: сделаем элитарность всеобщим достоянием. Вот я что имею в виду? Вот все-таки вы в 32 там, территории продаете mm -hmm. фильмы. Но тем не менее, ну прямо скажем, в Украине ваши фильмы mm -hmm. и фильмы других авторов, продюсеров, команд творческих не столь, конечно же, не могут конкурировать по зрительскому вниманию телевидением, с сериалами, там, с шоу mm -hmm. и все остальное. Да? Ну, сейчас многие говорят и не, не без оснований о некой деградации, там духовной, интеллектуальной mm -hmm. нации. И в этом с этим нужно что-то делать. Вот. Как, как бы вы могли бы видеть продвижение вот такой продукции на телевидении, на массового зрителя? Или это невозможно? Это возможно. Здесь возможен вариант только при определенном государственном протекционизме. То есть э, защищающим продукт, в частности. А мы в свое время, я, и как продюсер и компания, 7 лет назад, когда активно начали продюсировать и производить кино, выбрали себе прерогативу, и приоритет, и стратегия нашей компании состоит в том, чтобы производить кино украинское здесь, но быть успешными и представлять его на мировой арене. Да, почему? Потому что рынок киноиндустрии, он у нас еще пока, к сожалению, не так широко развит. Да? Поэтому нужно делать кино, но не ждать же, пока возродится рынок кинопроката, поэтому мы выбрали стратегию, проанализировав рынки для себя, и, собственно говоря, это нормальная, мне кажется, здоровая амбиция делать кино, которое будет признано в мире. Скажите, на чем мы сейчас работаем? Мы заканчиваем сейчас, как раз идет работа над озвучанием нового фильма Киры Муратовой «Вечное возвращение». В рабочей версии это называлось «Кастинг однокурсники» с большим количеством актерских замечательных работ. Там много наших украинских актеров. Там Виталий Линецкий, Наталья Бусько, Георгий Делиев, также российские актеры Рината Литринова, Олег Павлович Табаков, Демидова. Вот, и надеемся, что уже осенью представим пример этого Это тоже э, артхаусное кино? Это или, авторский кинематограф. На, да, или это, рассчитано рассчитан все-таки на... Нет, это авторский кинематограф, но я надеюсь, что это будет более зрительская картина, нежели все предыдущие Киры Муратова, потому что там такая интересная звездка, не буду Рассказывать, раскрывать секреты? Уже фильм, когда зритель придет на примеру, сможет посмотреть. Скажите, может быть, это не совсем по теме, но а, не могу не задать вопрос а, о а, языковой политике. Uh -huh. вот, а, недавно в Верховной Раде было был очень шумное заседание uh -huh. по стратегии языковой политики. Ну, в частности, речь может идти о дублировании там, русских фильмов, российских uh -huh. фильмов там, на украинский язык и так далее. Как вы относитесь к этому явлению в украинских кинотеатрах? Ну, уже не Первый год обсуждают эту тему, это еще с 2000, если не ошибаюсь, с 2005 года. Здесь Коротко и емко не ответишь на этот вопрос, почему то, что нужно учитывать очень много параметров, то есть не только языковых а и индустриальных, mm -hmm. то есть готовность индустрии, готовность зрителя, то есть нужно технически, учитывать да, технические, да, в том числе, да, и это уже давным-давно как бы сформулировано, mm -hmm. что зрители хотят смотреть украинский язык и много примеров тогда, когда успешно, но нужно учитывать и плавно и с уважением подходя к отрасли, к людям, которые там работают, и к языковому вопросу, и к тем, кто говорит на русском, украинском, то есть это комплекс комплексное и уважительное должно быть отношение к языковой и технической индустриальной теме. Потому что на тот момент, когда принимали этот закон, то есть не учли большое количество э, индустриальных вопросов, которые как готовность дубляжных студий, ну и так далее, и так далее. Поэтому это комплексный вопрос, наверное, заслуживающий отдельной программы и разъяснения всех составляющих языка непосредственно в кино и, и вопроса дублирования. Спасибо. спасибо в нашей не очень длинной беседе мы выяснили или зафиксировали то что украинское государство украинская власть за последние пару лет начинает обращать внимание на кинематограф как на и как на идеологическое орудие и как на бизнес и как на сферу которая обеспечивает рабочими местами много людей и как просто интересное дело я надеюсь что эта тенденция будет продолжена и используя опыт наиболее наиболее интересный опыт европейских стран и э, других украинский э, кинематограф, а он располагает множеством талантов, э, интеллектуальным, творческим, эстетическим и прочим э, потенциалами, выйдет на те уровни, которых он достоин. Спасибо, до свидания.